1 апреля 24 года. Что-то на нас сегодня налетел какой-то ветер. Я не знаю, Рекс. Меня вообще сдувает, капюшон просто срывает. Куда мы попали, Рекс? Какой фен на нас сегодня дует? Все, Рексик побежал тренировать лапы. Он же хитрый, бежит и кусает за пятки. Вот что у него за привычка такая? Хитренький. Чтоб типа не перегнали его. Понесся. Сейчас будет назад бежать. Ну-ка, ну-ка. Кто первый? Ого. Рекс, как всегда, первый. Чемпион. Молодец. Быстрый, как ветер. А сегодня ветер, ух, какой. Вот, а что самое интересное, вот завернули мы между полями на такую дорожку, и тут ветра нету. Красота! Кстати, там трактора вон ездят по тому дальнему полю, гудят, вспахивают землю, будут скоро сеять. Рексик, тебе не жарко? О, жарко. Ты охлаждение включил, да? Кондиционер свой. Язык вытянул и прохлаждаешься. Правильно. Рексик, вот какую ты траву любишь есть? Вот скажи мне, вот эту вот? Ты вот эту? Ты пырей? Пырей ешь? Что, серьезно? На, хочешь еще? Или у тебя там вкуснее растет? Ну, приятно. Приятно, приятно. Я сейчас еще тебя сорву. Вот смотри, какой красивый. Так, Рексик угощается. Салатик, скажи, везде. Свеженький, зелененький. Рекс пришел проконтролировать, как тут смородина поживает. Прекрасным образом Рексик смородина поживает. Уже листики раскрываются. Все. Скоро черешни зацветут, абрикосы зацветут, твои любимые. Вот, кстати, черешни. Ну, совсем скоро раскроются бутончики, будет все цвести. Мы ждем этого каждый день. Ну, конечно, и ягодок ждем, да, Рексик? Ты черешню любишь. Мы же знаем это. Тут еще одно деревце черешни. Что ты на меня смотришь? Рексик, ты же нагулялся. Хочешь обратно пойти? Да? Да, обратно? Ну, пойдем. Вот так, в общем, у нас как-то проходит 1 апреля. Наблюдаем за работой на поле. Боремся с ветром. Как-то так. Друзья, а вам желаем хорошего продолжения дня, успехов в делах и до новых встреч. Да, Рексик, где ты? Желает вам до новых успехов. Все, всем пока.